Как ты думаешь, что может произойти с твоей рейкой через 10 лет эксплуатации? Производителям закладывается ресурс рулевых реек около 10 лет или 300 тысяч километров пробега. Причем совершенно не важно, какая у тебя будет стоять рейка. Механическая с электроусилителем, гидравлическая, либо электрическая. К этому времени в рейке появится естественный износ. Как правило, изнашивается правая опорная втулка, изнашивается немного упор, который прижимает зубчатый вал к шестерне. Из-за этого появляется зазор и появляется вот этот самый характерный стук при работе рулевой рейки. Также, если предыдущий владелец, либо вы ранее до этого меняли пыльники, либо меняли рулевые тяги, при не очень хорошем и качественном ремонте у вас внутрь рейки может попасть вода, влага. И это приведет к коррозии вала. В результате этого вы можете услышать характерный скрип или стук. У нас было видео, как раз где мы снимали ремонт Фокуса 3, у которого попала после замены как раз рулевых тяг влага под эти пыльники, и у него заржавела шариковая винтовая пара. Там рейка у него стояла электрическая. И в результате этого шарики стали подклинивать при вращении, при перемещении этого вала. И издавали такие характерные скрежещущие звуки, что было сначала непонятно, что же все-таки происходит. И когда вы через 10 лет эксплуатации все-таки услышите какой-то стук в передней части автомобиля, то, скорее всего, это будет рейка. То мы настоятельно рекомендуем, прежде чем демонтировать эту рейку и везти ее к нам в ремонт, приехать на диагностику. К 10 годам что-то еще умирает и в подвеске. При повороте колес у вас участвуют в работе шаровые опоры, наконечники рулевых тяг, а также опорные подшипники стоек. И если с ними какая-то проблема случается, будет точно так же издаваться либо стук, либо скрежет. И если на 5-летних автомобилях подобный ремонт будет не очень сложный, там нужно достаточно будет обойтись шлифовкой рулевого вала, заменой, допустим, сальников и уплотнений, либо установкой дополнительных резиновых колец на втулку и под упор, то на 10-летних автомобилях, скорее всего, коррозия будет уже проникать довольно-таки глубоко, а тем более, если вы до этого вал шлифовали, и он у вас снова, допустим, подвергся коррозии, то здесь уже шлифовкой не обойдешься, заменой вот этих резиновых колец, потому что износ все-таки будет продолжаться. Здесь уже придется, скорее всего, заменить какие-то детали. Как правило, будут заменены втулки, резиновые кольца, естественно, сальники и уплотнения меняются по умолчанию при любом ремонте. Возможно, потребуется замена зубчатой рейки. И особенно часто на гидравлических рейках при таком большом пробеге изнашивается корпус гидрораспределителя. Там пластиковыми кольцами вырабатываются канавки, и за счет этого у вас давление перестает нормально работать, и у вас руль вращается не пойми как. У вас закусывать может, рывками он может вращаться. Если вы недолго едете с такой неисправностью, страшного ничего нет. Этот корпус ремонтируется. Единственное, нужно только обратить внимание на то, что если у вас корпус тонкостенный, то здесь, к сожалению, ремонт уже невозможен. Почему? Потому что у вас